такие длинные руки у ГУРа и у службы безопасности. И вот ГУРовцы собрали, это не один удар, конечно, был, они собрали определенный общее количество этих ударов собрали, подали одним информационным кейсом. И правильно, молодцы, сделали, показали, что проводится дальнейшая работа над механизмами уничтожения российских, российских зенитно-ракетных комплексов и локаторов РТВ радиотехнических войск противника. Это подготовка для ведения, допустим, воздушных дальнейших воздушных ударов, можно сказать, элемент завоевания превосходства в воздухе для дальнейшего уже участия либо авиации, либо ракет, либо беспилотников тяжелых при ударе по Крыму, в том числе удар по Керченскому мосту возможен разными средствами поражения, Начинает от баллистических ракет, крылатых ракет, беспилотников надводных, воздушных беспилотников, надводных беспилотников, подводных беспилотников. То есть вот как минимум пять механизмов, которые могут одновременно быть использованы для выполнения удара по Керченскому мосту. Но если не Ишпапа еще так просто поговорил в этом году, ну в конце года еще один генерал съест свои генеральские погоды. Ну а что дальше делать? Надо хоть какой горчички им там туда или кетчупа какого-то подать, чтобы они не на сухую их ели.